Здравствуйте! Сегодня в гостях у нас Сергей Делевский. Хочу рассказать о своем первом знакомстве с Сергеем. Мы шли протестующие большой колонной от Дворца Республики по независимости к Дана-Молл. Не знали, куда нам идти, потому что к Дому правительства сходили, никого не было, никто не вышел. И тут на перекрестке Козлова мы встречаем огромную толпу, которая идет с тракторного завода с плакатами во главе с Сергеем. Они влились в нашу колонну, мы развернулись и пошли наверх к Дому правительства. Когда мы подошли к Дому правительства, люди заметили в окнах, что в Доме правительства вместо сотрудников, которые там работают, отряд внутренних войск. Началась паника, люди стали разбегаться, и тут Сергей, как в фильме «300 спартанцев», кричит: «Стоим, мужики, стоим!» С тех пор он мой герой, и, я думаю, стал героем для многих белорусов. Сергей, как для тебя начинался тот день? Ну, что он начинался как обычный день, я бы не сказал, потому что дню 14 августа предшествовали события не самые радужные и приятные для истории Беларуси. То есть эти дни, как самые кровавые, будут вписаны в историю современной Беларуси. То есть мы несколько дней до этих событий, до этой пятницы, то есть работали с таким осознанием, что куда мы идем, куда мы катимся, с таким режимом. То есть мысли были какие-то гнетущие, была злость зрела, обида, то есть чувство, что нас, во-первых, обманули, во-вторых, нас избивают и так далее. Вот. И, в принципе, 14 число у меня вообще должен был быть выходной по моему графику рабочему. Вот. Я утром проснулся, как обычно, собственно, то есть только что вот с таким очень крайне хреновым настроением, скажем так. И в новостной ленте просто в своей внутренней тракторного завода я увидел, что собираемся на обсуждение ситуации в 11 часов, то есть на территории завода. Я прыгнул в машину и полетел туда. Вот. И приехав туда на территорию завода, то есть я был немножко приятно удивлен, даже можно сказать шокирован, тем моментом, что люди не работали. То есть люди начали бастовать просто. То есть я как бы присоединился к этой массе людей. Вот, и так сложилось, что вот начал разговор там с директором предприятия, то есть выдвинул наши требования. Требовал допустить к нам прессу, чтобы как бы вся страна увидела, то есть, что Минский тракторный завод начал бастовать, что мы отказываемся принимать этот режим и действовать под его указкой, то есть работать под гнетом этого режима. Вот. Потом к нам приехал премьер-министр, опять же, без прессы мы его слушать не стали. Вот. В принципе, в общем и целом, он пытался там что-то мямлить, что я с вами приехал говорить, а не с прессой. На что я сказал, что без независимых СМИ вы сегодня скажете одно, завтра другое, и вообще кто ты такой, чтобы мы тебя слушали. Вот. И вышли за территорию проходной тракторного завода уже всем составом работников, кто тогда был, мы просто огромной такой волной выкатили к прессе, собственно, изначально главной прессой, главной целью того, что мы вышли за территорию завода, задача стояла собрать людей, чтобы была пресса при этом и требовать, то есть, выступления премьер-министра перед прессой. То есть, на что он, я не знаю, или забоялся, или просто не захотел, или у него там не было ни капельки уважения, то есть, к своему народу, который типа его выбрал. Вот. И было принято решение мной, я предложил людям пойти к Дому правительства. Подожди, а когда вышли за территорию завода, пресса была тут, кто-то был или... Да, нас за территорией завода ждали люди, потому что... Но премьер-министр уже туда не вышел. Да, а ждало нас независимые СМИ, потому что директор, наш генеральный директор тракторного завода, Вовк, он пообещал независимым средствам массовой информации, что их допустят на наше это собрание на территорию завода. Он дал свое слово, то есть, на поверку выяснилось, что слово нашего генерала ничего не стоит. Вот. И премьер так и не вышел, мы зачитали наши требования, то есть эти требования ничем не отличались от требований всего белорусского народа. И мы с этими требованиями отправились в путь в сторону
дворца, как это он называется, Дома правительства, в общем. Вот. И пока мы шли, собственно, к проспекту Независимости, я вам скажу, что наша колонна, она вот прирастала и прирастала. То есть, когда мы шли, нас казалось вот очень мало. То есть, когда мы подошли к заводу «Шестерен», оттуда начали выходить люди, подключаться. А потом проходили там ряд магазинов, каких-то строительных площадок. Там даже пару стройбанов к нам вышли, ребята просто нас поддержать, пошли вместе с нами. То есть, когда мы начали идти мимо жилого массива, то есть мы скандировали там «Долучайся, выходи, не сиди дома, разом сможем». И люди начали выходить, то есть это было вот очень волнительный такой момент, когда вот глаза поднимают, на балконе стоит, я так понял, это женщина с дочкой, то есть постарше и помладше. На балконе, то есть нас приветствуют, мы начали вот скандировать «Долучайся». И буквально через 2 минуты эта женщина с этой девочкой шли рядом со мной. То есть они просто вот натурально люди долучались до нас. И когда мы вышли к проспекту Независимости, я увидел, что вот нас встречаете, вот вы в том числе. То есть это было, то есть, очень приятно. То есть это ни с чем не передать вот чувство сплоченности, единения белорусов. Это было просто вот космос. Там мы ждали мэра, мэр к нам так и не вышел. Сергей, как ты думаешь, когда рабочие вышли с завода, в основном люди аполитичные, которые не принимали участие, даже в выборах большая часть, да, не хотела принимать участие, потому что говорили, ничего не изменится. Что спровоцировало все-таки то, что люди проголосовали, сходили, или волна насилия? Что спровоцировало на выход? Я думаю, спровоцировало и то, и другое. Вот, как вы правильно сказали, что люди даже аполитичные в этом году шли голосовать. То есть люди, которые не голосовали там 2-3 выборов до этого, которые говорили, что ничего не изменится, они на самом деле поверили, что измениться может все. И когда люди проголосовали, то есть это была первая волна возмущения, когда посчитали, якобы посчитали, то есть результаты выборов, как потом впоследствии оказалось, что и бюллетени жгли, и все на свете, то есть фальсификация налицо. Это было вот злость, возмущение тем, что людей обманули. И опять же события вот 3 ночей до этого. То есть поставили, наверное, последнюю точку. То есть люди реально были злы на власть, злы на диктатора. И поэтому вышли. Как начиналась забастовка? Да? Юридически нельзя выдвигать политические требования. Ты говорил, что много требований экономического характера. На что ссылался, какие требования выставлял тракторный завод? На что ссылались? Тракторный завод ссылался на абсолютно все. То есть мы пытались действовать в рамках так называемого законодательства, писали заявление о выходе в стачку по причинам ненадлежащих условий охраны труда, невыполнение обязанностей по технике безопасности, по пожарной безопасности. Причинами некоторыми даже были, мы вписывали в экономические причины, даже смешные, такие как некоторые наши трактора используют республиканская госавтоинспекция в качестве эвакуаторов для автомобилей, и мы, ссылаясь на то, что это наносит нам моральный вред и вред имиджу Минского тракторного завода, мы требовали отозвать всю партию тракторов «Беларусь» вот, у Министерства внутренних дел. То есть требования были разнообразнейшие. То есть, и в самом деле мы наши требования выдвигали абсолютно в рамках закона, но в условиях правового дефолта они просто не сработали. Не сработали. А сколько дней забастовка длилась на тракторном заводе? Забастовка на тракторном длилась, наверное, 5 дней. А что помешало? Почему 5 дней и общий спад пошел по республике? Или все-таки у вас... Нет, у нас страх людей. Люди все-таки были не готовы бастовать тогда, они абсолютно не были готовы. То есть была эмоция, была обида, а когда вот эта эмоция немножко схлынула, когда, так скажем, белена злости вот с глаз спала, да,
появились страхи, которые очень умело идеологами подкреплялись, то есть страх там быть уволенным. Да, страх материальный все-таки Да. или физический, когда приезжали сотрудники ОМОНа, заставляли Страх, работать и закрывали двери? Страх и материальный, и физический в том числе, потому что, да, действительно, то есть у нас начали курсировать автозаки возле проходной, закрывали двери, то есть людей чуть ли не дубинами загоняли на территорию завода. Опять же, плюс к этому люди, сформировался такой состав, скажем так, лидеров вот этого протестного движения на Минском тракторном заводе, и в том числе и меня задержали вот прилюдно прямо на проходной тракторного завода. Это тоже дало свою такую... Ты уже работал или нет в тот момент, когда тебя задерживали? Нет, я пришел к заводу. Соскучился? Да, я соскучился. То есть у нас должен был состояться диалог с замом генерального директора по идеологической работе Сусленковым, и он к нам вышел, но когда приехал автозак, когда приехал ОМОН, начали меня задерживать, то есть он сделал вид, что ничего не происходит, хотя на самом деле то есть, это даже на митинг не было похоже, потому что мы просто общались со своим непосредственным начальником. То есть такая вот абсурдная ситуация. То есть мы прекрасно понимаем, что, собственно, с инициативы отдела идеологии тогда автозаки и курсировали у нас ходил ОМОН по территории завода, что в принципе никак не вяжется с картинкой вот свободной страны, да, свободных заводов и свободных людей на территории этих заводов, когда, я же говорю еще раз, под гнетом режима, то есть люди вынуждены работать чуть ли не под дубинами. Ну. То есть тебя, ты участвовал в протестах, ходил, а задержали тебя возле работы? Да, да. Долго участвовал? 9 августа выходил куда-то? 9 ночью участвовал в акциях протеста, то есть 10, 11. То есть у меня выходило так, что вот первые 3 дня я днем работал, ночью был в городе. Вот. И потом вот с заводом, то есть от начала и до конца, до самого момента моего задержания, то есть я участвовал во всех акциях протеста, то есть в воскресных маршах. Вот. Я отстаивал свою точку зрения, свою позицию, то есть и, в принципе, чем занимаюсь до сих пор. А как и за что тебя уволили? Уволиться меня заставили написать заявление по соглашению сторон, то есть это был прямой, откровенный, неприкрытый, наглый шантаж. В том дело, что у меня родители предпенсионного и пенсионного возраста были на тот момент, и они работали на том же предприятии, что и я. Причем мать занимала должность, связанную с финансами. И то есть это была прямая, обычная угроза, обычный шантаж. Мне пригрозили, либо увольняюсь я, либо я остаюсь работать. Мы просто уволим твоих родителей, там, пришьем уголовное дело матери и так далее, и тому подобное. То есть, и как бы в такой ситуации то есть, выбирать не приходится. Вот. Ты довольно долго отработал на заводе. Как ты уходил? То есть ты пришел к своим ребятам, они поддержали тебя, или какая у них была реакция? Вот в отношении реакции к людям это было для меня крайне негативная реакция вот от меня была, потому что я пришел, когда вот узнал вот это вот, когда вот состоялся этот разговор, то есть настроение было просто ужаснейшее. Я пришел к своим ребятам, к своей бригаде, с которыми не один год проработал. Рассказываю ситуацию, то есть вот это вот все рассказал, ребята, а ты, собственно, что? Я говорю, надо увольняться, то есть буду увольняться, оформляют документы. Да, пока. То есть вот ситуация такая, что вот не было на тот момент никакой, в принципе, взаимовыручки между собой с работягами. То есть, после этого, а пока мне как-то настолько легко стало идти с этого. Да, просто они же выходили с тобой на протесты, а потом, когда увольняли, сказали тебе просто пока, да? Скажи, а условия сейчас работы в Польше комфортнее, чем были на тракторном заводе? Вообще, как ты устроился? Да. Условия намного комфортнее, в том плане, что делаю я ту же физическую работу по сути своей, да, но я это делаю в чистых отапливаемых помещениях с нормальными выполнениями условий труда.
с обеспечением меня всем необходимым материалом и инструментом. И касательно зарплаты, она у меня сейчас больше, чем в 3,5 раза выше, чем была на Минском тракторном заводе со стажем моим общим работы 12 лет. То есть работая сейчас вот там, 4-й месяц на предприятии, на котором я работаю сейчас, я имею зарплату в 3,5 раза выше, чем у меня была в Беларуси. А почему такая зарплата, почему настолько неэффективны наши заводы, если ты занимаешься тем же и получаешь в 3 раза больше? Потому что белорусский труд в принципе не ценится у нас в стране. То есть чиновники за столько лет, за 26 лет внушили, что рабочий класс — это не от слова работник, а от слова раб. То есть человеку, белорусу, внушили, что его труд не стоит ничего. Человека обязали просто вот ходить на работу за нищенскую зарплату, и человек думает каждый день, что это нормально. Вот, хотя так быть не должно. Здесь же работник — это в первую очередь работник. То есть когда я пришел трудоустраиваться, в первую очередь оценивали не мои там дипломы, документы, бумаги, какие-то еще писюлькины грамоты, а оценивали непосредственно качество моего труда. То есть мне дали работу, меня спросили: ты сможешь это сделать? Я сказал: смогу, ну действуй. То есть я сделал эту работу, я показал, как я работаю, на меня посмотрели, согласились принять на испытательный срок. Я первый месяц работал на испытательном сроке, я показывал себя, то есть это было в моих интересах. И от того, насколько квалифицированным сотрудником я себя показал, напрямую зависела та зарплата, которую я сейчас получаю. Вот. И это самый простой момент. Плюс к этому, что за то время, что я работаю на предприятии, то есть я изучил, что оно из себя представляет, чем она занимается, я заметил такую тенденцию, что производимая продукция этим предприятием, она меняется постоянно, в зависимости от запроса рынка. Вот. В Беларуси же на тракторном заводе есть такой замечательный 820-й Беларусь трактор. Да. 822, там 821, то есть это все модификация одного и того же трактора, который начали выпускать в 1976 году. И выпускается он по сей день. То есть ни о каком анализе рыночных условий на Минском тракторном заводе не идет и речи. То есть нужно количество, не нужно качество. И этим количеством заставлены склады, эта продукция никому не нужна, следовательно, она не продается, следовательно, нет развития самого предприятия, следовательно, платить нечем, следовательно, работаем бесплатно. То есть... Но закупаются же новые станки. Что с ними? Почему нет эффективности все равно? Закупаются новые станки, но станки обслуживаются неквалифицированным персоналом. То есть оборудование новое закупается, обслуживающий персонал, будь то там слесаря, электрики, там, сантехники, то есть служба механика, которая должна этим заниматься, они не проходят специализированную подготовку, переподготовку под это оборудование. Да? И опять же, вот все застаревшее, они привыкли ничего не менять. То есть человек, который 20 лет обслуживал станок 1976 года, да, его ставят перед фактом, что теперь он обслуживает новый станок 2020 года. Он ничего в нем не понимает, потому что за эти 40 лет изменилось, или 50, изменилось все. В машиностроении, в станкостроении, то есть это совсем другой тип оборудования, совсем другой тип приводов. И исходя из этого, то есть человек уже потерял свою квалификацию, он не может обслуживать грамотно этот станок. Из-за этого, то есть при малейшем сбое идет неграмотная наладка оборудования, неграмотный, несвоевременный ремонт, станок приходит в негодность. И вот эти деньги огромные, которые были затрачены на покупку, приобретение этого станка, они улетают в трубу, потому что ремонт становится просто дорогостоящим, и у завода нет денег. Ты записал видео по забастовке «Останься дома». Расскажи о нем. Да, это наша инициатива, то есть инициатива моей команды при поддержке фонда и YouTube-канала «Страны для жизни». Сама суть инициативы заключается в том, чтобы обескровить режим.
То есть наша главная цель – это забастовка. Но для чего забастовка? Забастовка, чтобы не спонсировать режим. Забастовка, чтобы у режима не осталось денег. Максимально его обеднить, скажем так, чтобы ему нечем было платить своей армии и своей хунте. Вот. Но при всем при этом нужно подумать о безопасности людей, о безопасности работников. И те методы, которыми мы пытались действовать в августе, они показали себя как неэффективные. Но на своих же ошибках мы, собственно, и учимся. То есть суть инициативы «Останься дома» в том, чтобы, как выходит из названия, остаться дома. Чтобы человек выражал свой протест, человек мог вступить в стачку, начать бастовать, но при этом не получал дубинкой, не садился на сутки, и чтобы ему даже не пришлось при написании заявления о выходе в стачку, не пришлось идти там в отдел там, идеологии, что это было, ну и не раз уже пройдено, да, с возможной замечательной поездкой в цирковое представление с названием там «Окрестина» или «Жодина», да. А человек максимально безопасно провел время дома, посвятил его своей семье, родным и близким. Вот. Но самая главная задача не, собственно, вот, то есть акция «Я дома» — это как один из вариантов исполнения цели нашей забастовки. А главная задача, мы со своей инициативой ставим именно подготовку рабочего движения и, в принципе, всей Республики Беларусь подготовку к общенациональной стачке. То есть это и моральная, и физическая, и финансовая подготовка. Недавно Павел Павлович Латушко объявил об замечательной, просто, по моему мнению, акции банкомата «Обменник Банк». Вот, это, опять же, один из рычагов управления на режим, и это классно просто. И наша задача, то есть, подсказать, направить, научить, может так сказать, людей, как правильно, как лучше всего подготовиться к выходу в забастовку, чтобы бастовать в ущерб режиму, но не в ущерб себе. Фраза «Где ваши тапки, белорусы?» актуальна будет как никогда. Конечно. Скажи, как ты считаешь, компенсация должна ли выплачиваться, если человек бастует? Финансовая? Да, финансовая компенсация должна выплачиваться, и она будет выплачиваться в последующем. Когда эта власть уйдет, мы будем вправе затребовать от предприятия компенсацию за вынужденные простои. Но на сегодняшний момент мы не можем говорить, если брать аспект компенсации, как, допустим, от каких-то фондов или в касс взаимопомощи, компенсация людям, которые ушли в забастовку, но об этом не может идти речи, потому что помочь людям нуждающимся, которые выйдут в забастовку, да, мы можем друг другу помочь всегда, да. Ну, продуктовые корзины ты имеешь в виду заказывать? Да, продуктовые корзины и все остальное. Но при этом каждый человек для себя должен понимать, что он уходит в стачку не за рублем, а за свои убеждения, за свою веру, за будущее там, свое и своих детей. То есть это должно перевешивать. И человек должен осознавать, что мы сделаем со своей стороны все, чтобы создать один единый сплоченный белорусский коллектив, который будет друг другу помогать в трудную минуту. Человек должен осознавать, что всегда найдется крепкое плечо, которое ему поможет в трудной ситуации. Рабочие с заводов только должны бастовать, или все-таки частный бизнес тоже должен уходить в стачку? Мы прорабатывали этот аспект тоже, это немаловажный аспект. Чтобы забастовка была максимально эффективной, да, не стоит смотреть только на рабочих. Бастовать должны все. Это мое убежденное личное мнение, бастовать должны все. И работники заводов, предприятий, шахтеры, транспортники, частный бизнес. Притом у частного бизнеса, то есть это свои, конечно, аспекты, частники рискуют на самом деле многим, очень многим. И если человек для себя, ему слишком тяжело остановить свой бизнес, и если он сегодня
понимает, что если он уйдет в забастовку, закроет на какое-то время, допустим, свой магазин, есть очень большая вероятность, что он уже не откроется. То есть, ну, бизнес есть бизнес все-таки. Но касательно даже этих людей есть вариант, как примкнуть к общему делу. Такие люди, бизнесмены, которые не могут закрыть, ну, по понятным причинам свой бизнес, они всегда могут помочь людям бастующим. То есть, опять же, вот вернемся вот к моменту взаимовыручки и взаимопомощи. И наша задача вот таких людей сводить, то есть тем, кто может помочь, с теми, кому помощь эта нужна. Да. И, напрямую. Да, напрямую. И эти люди будут друг другу помогать, и это будет хорошо. Угу. Как ты думаешь, вот мы готовим людей, но должно что-то спровоцировать забастовку? Спровоцировать забастовку должны сами люди, на самом деле. То есть мы будем работать все над подготовкой, собственно, к общенациональной стачке. Ни о каком дне X речи быть не должно и речи не идет. А республиканская национальная стачка должна начаться ровно в тот момент, когда люди этого захотят сами. Вот. Мы будем на специальных платформах отслеживать готовность людей к стачке, да, и когда мы увидим, что, скажем так, критическая масса людей набралась, готовых к стачке, да, мы об этом оповестим. То есть мы не будем говорить, что народ, сегодня там 1-5 там, ноября или мая начинается стачка. Мы просто скажем, люди, вы готовы. Ясно. Давай закончим твоим обращением к белорусскому народу. Да, я хочу обратиться ко всем, не только к работягам, а ко всем людям, которые сейчас находятся в Республике Беларусь. Ребят, мы не должны сидеть сложа руки. Мы видим, как режим уничтожает наших друзей, членов наших семей, в первую очередь наше будущее. Мы должны остановить это. Самый действенный, безотказный способ – это забастовка. Мы должны это все принять и понять. Мы можем находить себе 1000 и 1000 оправданий тому, чтобы не начать бастовать. Но мы должны тогда находить 1000 и 1000 оправданий своим детям и внукам, чтобы объяснить, почему мы этого не сделали. Давайте все соберемся и сделаем то, что должны.